необычно, очень оригинально, очень зрелищно. Яркие краски завораживают детей и взрослых тоже. На самом деле, прям что-то такое новое, то, что никогда еще не видела. На самом деле, очень понравилось. Вот прям от всей души говорю. Большое прям спасибо организаторам. Данное представление очень детям понравилось. Сказали, что очень было яркое шоу, красочное. И понравилось очень, что можно было... Крутое. Очень было интересно, что можно... Вот, нам все понравилось очень. Ждем еще такого представления. Такое ощущение, как будто я попала в детство. Столько сказочных кукол. Все такое яркое, замечательное. Спасибо за эмоции. Очень понравилось. Шикарное выступление. Мы такого еще никогда не видели. Дети в полном восторге. Замечательно. Куклы, замечательное шоу. Удивительно, как придумывает кукольник такие удивительные образы. Конечно, лучше всего и больше всего понравились медузы. Мне очень понравилось представление. Это было все необыкновенное, все так красиво было и миниатюрно. Прям все так классно было. Да, очень понравилось. Обязательно будем еще и всем советуем, на самом деле круто. Представление замечательное. О которых очень много говорили. Отдельно будем рекомендовать данное представление просмотру своим друзьям, коллегам.